из сердца. И тогда все будет правильно. Тогда все поставится на место. Бывает у человека, у какой-то бабушки, но нет этого, того профессионализма. Но смотришь на ее искренние глаза и вижу, что в ее дух, но нет возможности, она не может себя проявить в правильной форме. Но я вижу ее намерения добрые, хорошие. Поэтому, друзья, давайте мы больше будем уделять внимание на нашему внутреннему состоянию и выражать это потом в форме. Я прошу вас всех я читаю за некоторыми словами, за некоторыми нашими словами, читаю, ну, скажем так, можно прочитать такое, так, такие слова, что до Христа, мы должны признать, пришел больше тысяч лет, нежели от Христа до сегодня. Не звучали такие слова в наших уст в другой форме, что Бог ошибался, до Христа несколько тысяч лет, и вдруг в при Христе признал, что Он ошибался и исключил музыку. Так читается в некоторых словах. Это, это опасная мысль, что Бог ошибался несколько тысяч лет, где присутствовал при музыке, показывал свою силу, славу, и вдруг признает, пришел Христос, и Бог признал, что однако я ошибался. Здесь музыка конец это ложные, ложные мысли. Смотрите, дело в том, что все мы первые услышали музыку, пение, каждый из нас этого не помнит, но практически все колыбельную мамину песню не засыпали. А потом, чуть позднее, вставать в школу, мы включали будильник погромче, чтобы проснуться. Так? Если вы переходите дорогу, чтобы автомобиль вас не сбил, он очень громко вам звонит, правильно? Да. Так же и в жизни приблизительно с музыкой. Чтобы упали стены, стены Иерихона, надо было трубить, правильно? А, да. Вот. При реках Вавилона они не могли исполнять чего-то веселого, они грустили. Что? На каждый случай жизни у нас есть музыка и стиль, ритмичность, смотря куда мы пришли. В наше время, получается, мы живем спокойно, не в плену и нигде, ничто. что. Просто я что хотел предупредить братьев и сестер, давайте не будем мыслить так, как со стороны это видно, что это нравится мне, и опираясь на мой вкус, мы говорим, значит, должно нравиться Богу. Потому что Бог, никто не может сегодня его спросить, что ему действительно нравится. Но человек достигает такой дерзости, и говорит, вот это ему нравится. А вы его спрашиваете. Приветствую вас и присоединяюсь к этому теме рассуждений. Хочу сказать, что действительно была у нас большая проблема тех старых общинах Советского Союза, что, которым сестра сказала, что завоевали. Э, действительно большая проблема в том, что у нас были мелодии, которые не соответствовали словам. Слова «восплещите руками», а мы так поем, тих, тянем, как сестра говорила, что плакать хочется. И слова, на что я хотел обратить внимание, должны соответствовать мелодии и словам. То есть, если это радостная песня, то мы должны радостно и петь ее. А если это плачевная песня, то это и мелодия должна соответствовать этому. И большая проблема, о которой я хотел обратить внимание, это лицемерие, которое мы вырастили в прошлых поколениях, когда мы эти плачевные песни текучие пели, а выходили, нам надо было совершенно другое. И как уже было сказано, и сегодня это можно посмотреть в интернете, когда многих стоит музыка на замках, они не открывают, они а закрытые люди, христиане закрытые. И когда включите, зайдете к молодым братьям на страницу и откроете этот замок и посмотрите, что они слушают, то совершенно не плачевные песни, не те мелодии. И так же самое и в автомобилях, и в наушниках, то, что у вас в телефонах, если посмотреть. Поэтому сегодня мне очень нравится, как братья высказывали, что это изнутри духовное состояние. Если человек вот так вышел здесь и поет христианскую песню, это если его жизнь действительно это внутри и всегда с ним, а не то, что он здесь нам исполнил красиво, а его это вообще не интересует, он другое будет слушать через полчаса. Псалты. Сборник песен и стихов, песни хвалы и слава Богу. И мы зачастую мотивы, которые с помощью которых мы исполняем эти псалмы, так сильно угодившиеся у нас, и называем псалмами. И далеко не всегда эти мотивы пришли и угодились у нас от, от, от наших предков или атехтос. И, и к книгам Псалты вовсе не от народа. В ней есть как и псалмы плача и скорби, так и э, хвалы и радости. Книга Псалты на языке оригинала называется книга хвалы. Изучив хотя бы несколько псалмов, можно укрепить и рассказать, какое прославление и поклонение угодно на нашему Господу. Вот мы с вами принадлежим к церкви, да? И я всегда люблю смотреть на реальную жизнь, на реальность. Вот, а как есть действительно в реальности? мы говорим, так надо, так надо, надо петь, не надо петь, то надо петь, то надо слушать. Реальность такова, что у каждого человека в кармане телефона, а то и два, наполненный всякого рода музыкой. И мы сегодня, как цель, и музыканты, например, вот Арнольд пишет музыку для мира. Мы тоже живем в том мире. Какую альтернативу христиане сегодня могут предложить молодому человеку или любому другому человеку, который и так слушает музыку и будет слушать? И если мы ничего не будем делать, то он и так будет слушать музыку ту, которую ему предлагают люди, которые этим занимаются профессионально и борются на арене этой мировой. И поэтому я всегда думаю, что в любом плане церковь должна быть конкурентно способной. В том, особенно и в музыке тоже. Церковь должна работать, развиваться. Когда-то в этом плане Давид сильно поработал. Он сделал кучу десятки инструментов. Он написал, помните, сколько песен Соломон написал? Где они? Вот где они? Кто их пел? Он их пел или как? Или народ Божий пел только песни, которые написаны в псалмах? 150 псалмов и еще песни Моисея, и песни Девора, и еще несколько песен, которые упомянули. Я думаю, народ Божий сочинял, пел, прославлял, и это была их жизнь. Других песен у них не было. К сожалению, наша молодежь, мы, я в том числе слушаю радио, к сожалению, мало на наших Территория христианского радио, его практически не существует. Оно недоступно, оно доступно в интернете и тяжело, и его практически нереально слушать на ходу в автомобиле в нашей, в нашей территории. Понимаете? Поэтому развиваться музыкой есть куда. Если мы этого не будем делать, молодежь, народ и так будут слушать. Но будут слушать то, что им предлагает мир. Поэтому я думаю, и Слово Божие нас учит, развиваться, учиться и распространять музыку что левиты, которые были в храме, которые отвечали за музыкальное служение в храме, они чем занимались? Смотрите, у левита не было полей, не было другой профессии, они не были кузнецами, они не были там какими-то другими плотниками, они конкретно занимались то, на что их поставили в служение в храме. И левиты, которые были поставлены на служение в музыкальное, про них написано, что они в своих комнатах день и, и ночь занимались тем, что учились и развивались, чтобы служение музыкальное было на высочайшем уровне. Понимаете? И кто из нас будущих христианином занимается чем-то подобным. Таковых очень много. И понимаете, и этот мир в плане музыки, в плане вообще э, других ответвлений, нас сильно опережают. И мы просто, как христиане, мы не способны во многих сферах нашей жизни. Поэтому молодежь уходит с церкви, поэтому людям неинтересно, поэтому люди дремлют на собрании. То самое относится к проповедям, к высказываниям. Мы много контролируем, много говорим, но, скажем, за последние 40 лет, а что мы сделали в плане развития музыки, пробовали и, и, и так далее. Нас давно, наши, скажем, конкуренты, которые работают на нашего врага, врага дьявола, они нас сильно обгоняют. А мы с вами святые и праведные, которые отстаивают правду, мы должны бороться за то, что слушают мои дети, твои дети, что слушает твой сосед, что слушают дети в школах, какие клипы смотрят. Вы включите M-Music и вы увидите, какие там клипы. А какой клип мы засняли, чтобы молодежь имела альтернативу посмотреть не тот клип, который ему предлагают наполненной эротикой и чем-то подобным. Понимаете? Поэтому, я думаю, надо меньше топтаться на том, как не надо. Давайте что-то делать. Давайте как-то развиваться, давайте что-то толкать вперед, давайте делать какие-то шаги, чтобы наши дети не убегали от нас, чтобы наша молодежь не говорила, что это нудно, неинтересно и так далее. Но все это должно быть в рамках Слова Божьего. Я, в уже, 25 лет. я уже 25 лет приезжаю в Украину. И я считаю, что с где тебе не было играть на инструментах. И я приезжал в собрание, где нельзя было играть на инструментах. И не могу понять, почему в субботу не можно было играть на инструментах. I ja nikt nie mógł pojęć, że w sobotę nie widzę jakiegoś instrumentu. A kiedy ten zgrób organizował w niedzielę jakąś uroczystość, tak, dał was dała wesołysienie, było mi drobne w radą sobranie, to było bardzo dużo instrumentów. Było bardzo wielu muzykalnych ludzi. I do tej pory tego nie rozumiem. Do tej pory tego nie rozumieją. I kolejna rzecz, jeśli są pokolenia jest tak, i mówicie, że ta, te piśmie obecnie to jest no, trochę ze świata że one nie są duchowne. I jeszcze jedno, wy starsze się zaczystuje, że te pieśni, które звучат, nie, nie są duchowne, że to oni nie zmienia. To prawdopodobnie kiedy wyście zaczynali śpiewać te pieśni, które teraz śpiewacie, to wasi dziadkowie też byli przeciwko. To, всего, te песни, które wy też w A jeśli wasze dzieci i wnukowie urodzili się później, to oni inaczej śpiewają, inaczej chwalą Boga. jeśli wasze dzieci później, to po jeśli wasze dzieci bo w przeciwnym razie po po prostu odejdzie. Разрешите им это делать, или, в противоположном случае, часть этих молодых уйдет. Музыка, слава э -э музыка, <музыка> Божией, должна нас объединять, а не разделять. И... Спасибо. Спасибо. Меня он тоже болит недавно. Я сам не знал, но недавно наткнулся на одну христианскую статью, где один человек, христианин молодой, говорит, что Например, есть музыка, которая, как кто-то сказал, располагает к покаянию, к слезам, к хорошему настроению благодухновенному. А есть стили музыки, которые, например, человека настраивают на распущенность, вседозволенность, агрессию. Что с этим делать? Есть действительно с научной точки, с научной музыкальной точки зрения. Есть и так какие стили, что с этим делать. Да, спасибо за вопрос, очень важный. А, дело в том, что я сидел и когда слушал разные мнения, я вот очень думал. А, Звучало мысль, надо поднимать уровень профессионализма. Конечно, надо. Необходимо. Но ведь, когда мы говорим о повышении качества, вот давайте задумаемся, что мы имеем в виду под качеством а, более высокие ноты более длинные ноты, более любимую игру на инструменте, количество этих нот, все-таки, наверное, дело не в этом. Поэтому, когда я говорю о профессионализме, я говорю о воспитании вкуса, в первую очередь, и понимании того, из чего состоит музыка. И это вот дальше уже ответ на вопрос. Дело в том, что мы понимаем, что музыка — это энергия. Мы понимаем, что музыка — это частоты, музыка — это вибрации. И поэтому, когда мы слышим музыку, мы обязательно резонируем в ответ. И когда звучали мысли о том, что хоровое пение — это прекрасно, хоровое пение — это прекрасно. Это очень серьезные, высокие частоты, которые воздействуют на нашу психику. Когда мы говорим о том, что такое жанры, и у меня возник вопрос, скажите, пожалуйста, верно ли, что мы говорим сейчас с вами о жанре песня, потому что еще такие жанры существуют, как тантаты, и литургии. А я обращаю внимание на очень важный момент. Мы стояли и хором перед с вами песни. И давайте назовем все-таки это вот именно этим словом. Да? Можно называть это песнопением, можно называть это песнями. И мы, и момент вот этого объединения, который случилось, он случился именно потому, что звучали песни. Что касается стилей направления вибрации. Можно назвать это поп-музыкой, можно это назвать европейская музыка, можно это назвать Отчасти влияние американская музыка. В любом случае, это слияние культуры. Если же говорить о рок-музыке, то, конечно, безусловно, вот опять-таки с профессиональной точки зрения, это воздействие, ну скажем так, не высоких число, а все-таки громких, низких. И поэтому вряд ли эта музыка может по-настоящему вдохновлять, и вряд ли эта музыка может быть обращена к структуру, его изначально, да, попадающим. Но тем не менее, я повторяю еще раз, дело не в том, это рок, поп или какое-либо другое направление. Важно, что приводит человека, благодаря чему он находится здесь, почему он существует в этом, что ему помогает найти общий язык, что помогает обратиться к Господу. Поэтому жанры, о которых мы говорим, все-таки возвращаясь к теме инструментария, важно не какой инструмент звучит, важно, что ты в него вкладываешь. Когда человек поет искренне. И человек начинает думать об словах, он начинает размышлять и может изменять что-то. Я так и не, и не понял, надо петь или не надо? Um, надо петь, искренне. Супер, спасибо, слава богу. Дорогие друзья, последний вопрос, последний вопрос. Немножко провокативного характера. Я не знаю, к кому бы подойти. Вопрос таков. Так как ты сегодня поешь, или мы как сегодня поем, сам, в церкви, в собрании, дома, семейная, домашняя церковь, так как мы поем, Бог хочет, чтобы ты так пел. Это правильное пение. И именно так надо петь. Или все таки что-то можно менять. Имею в виду и себя, и нас, и, и всех остальных. Так как мы поем сегодня в собрании, приемлемо ли это? Сегодня мир современный, и поэтому никто не хочет на машинах ездить, которые в прошлом веке сделаны. Что-то все сегодня современные хотят. И одеваться так само, и еда современная, и все современное. Поэтому я считаю, что сегодня люди должны немножко жить современной жизнью. Так как поем мы сейчас... Возможно пить только в эту секунду. Завтра уже нужно пить лучше. Друзья, он всегда должен быть доволен собой. Хоть в пении, хоть в проповеди, в духовном развитии. Просто когда я скажу, что все нормально, я остановлюсь. Я должен быть доволен собой, а доволен Богом. В нашей жизни происходит часто наоборот. Я доволен собой, не доволен Богом. Братья и сестры, э, невозможно служить двум Господам. Не может дух пребывать в теле, порабощенном греху. Не может человек духовный петь мирские песни, и не может мирской человек петь духом. Поэтому я вам скажу, я сегодня замечаю очень большую ошибку даже у пресвятеров церкви, что путает старозаветнее время с Новозаветним время И э, навязывает людям то, что было в старозаветнее время. Дорогие друзья, новое время, в котором мы живем... Это есть так написано. «Многими скорбями надлежит вам войти в Царство Небесное». Потом написано так, что тогда будет как в одни лота, как в одни ноя. А что в одни ноя, в одни лота? Разврат, который мы сегодня будем, видим. И во время лота написано, что этот праведник ежедневно мучился в правильной душе своей, видя и слыша дела незаконных. Если вы хотите увеселительные песни сегодня петь, и сказать, что сегодня мы живем в такое время, такое служение, это неправильно. Мы живем в то время, как жил Ной, и как плод. И сегодня мы должны петь то, что пели ученики Иисус Христос. И какие тексты священного Писания они направляли нас, то мы должны исполнить. Спасибо. В Иерусалим. И он перед ковчегом прыгал и плясал. Вот. А жена ему уничижила. Я он знал, что перед моим Богом еще больше буду петь, плясать, прыгать. Вот. Если мы действительно сегодня поем перед Богом, вот, для славы Божией, то это очень хорошо. Если для своей славы, чтобы у себя только показать, я это будет не очень хорошо. Я думаю, неважно, важно для человека и песни, и старые, и новые песни, Главное для Бога, чтобы он был душой, и, и человек должен думать о том, чтобы, э, что он будет Богу, а не человеку. молодежи Сегодня очень много разных ступеней, разных э, жанров, разных стилей. Э, очень популярная тяжелая музыка. Остерегайтесь, пожалуйста, слушать музыку, за которой не понимаете тексты, потому что тексты, которые излагаются, они имеют влияние, даже не на сознание, но на подсознание, имеют свои эффекты. Я считаю лично, мое такое мнение, что э, хорошо петь. Уметь играть на инструментах — это талант. И талант дает Господь. И Он дает его в церкви для того, чтобы мы его развивали и никак не закапывали. И если нашим детям для чего-то вы даете музыкальное образование, и если у человека, у этого ребенка живет эта музыка в голове, то он ее, если ему не дадут в церкви ее реализовать, он пойдет в другую церковь. И хорошо, если в церковь... a ne v mir. Ne možemo da kažemo da pesmu koju sada pevamo, da li je to dobro ili trebamo da još bolje pevamo? Ne možemo skazati što pesmi koju e, ja, ja mogu da naučim pesmu na engleskom jeziku i da odpevam perfektno. Ja mogu naučiti očin profesionalno. Ali da reči ne znam šta znači no što oni ne ponimaju očiju pojomu. I ono što pevamo mi moramo da osjetimo. To što pojomamo, to znači čustvo. Ako pevamo nešto na što smo naučili i naosjetimo tu pesmu, to nije dobro. Jesi u pojomu toliko to, to što zaučena za je slava, a moj etan nije čustveno, etan nije hrašan. Mi možemo da pevamo psalme i kao što je David u mnogih psalmama rekao, obi, obi sve neprijatelje. No, možemo peći, uh, Salome njom pišet, uh, u njom piše, ubij sve mojih vragova. А но мы это не чувствуем, мы должны петь то, что мы и это будет правильным. Но мы это не чувствуем, мы должны то, что поем, причувствовать. чувствовать. Спасибо, спасибо. Я бы даже сказал, я бы хотел побольше услышать оппозицию, чтобы мы больше могли беседовать. Вот, например, а, ну, вопрос задавали, задавали такой, что, а что ученики пели, да? Я допущу мысль, что они пели псалмы. но опять же, мы открываем псалмы, как они пели? Там написано, вот мы сейчас сидели там. Этот псалом на таком-то орудии, а вот этот на другом орудии. То есть э, я допускаю эту мысль, что они пели псалмы, так же самое, как мы поем, но опять же, на орудиях. Благодарю. Давайте будем петь, чтобы Бог здесь жил. И каждый думайте, что когда мы поем, думайте, что живет ли здесь Бог, как я пою. Об этом самое главное надо знать. И еще я хочу сказать. Э, в Новом Завете сказали, что никто не пел. Не на каких инструментах? Держа гусли Божьи. Где написано? Откровение. Спасибо. Спасибо. Хочу сказать, что это, как мы будем говорить, или кому-то что-то доказывать, это бессмысленно. Я думаю, что мы, как братья и сестры, должны с большим пониманием друг к другу подходить. И я просто говорю это, что говорит Кирилл, это очень хорошо. Я просто преклоняюсь его словам и действиям, наверное, говорить все от сердца. Смотрите, я что-то еще хочу сказать. Мое, э, и ты сказал, что надо ли так, должно нас устраивать пение или не устраивать, или лучше надо петь, или хуже. Смотрите, я, ну не хочу сказать давно верующий, я просто человек, который тоже, как бы именую себя, читаю Слово Божье, и всегда хочу развиваться, расти и так далее, и так далее. И понял для себя одну такую очень важную что молитва, скажите, которая молитва принятая из Бога? Какая молитва? Скажите, заученная, прочитанная где-то в книге. С -с -с, смотри, может быть три слова, может быть пять слов. Ну скажите, какая молитва? Молитва, которая сказана душой. Молитва, которая сказана сердцем. И обратите внимание, Бог эту молитву принимает. Обратите внимание, вот о а песня как? Скажите, а как с песней? Это та песня, которая принята, будет Богом, которая принята душой. Может, вы не обратили, какой, какой текст я прочитал со Старого Завета. Я понял, что Бог никогда не меняется. Бог не изменяется. А обратите внимание, когда этот народ пел, то он находился в таком состоянии, и в таких чувствах находился, что Богу невозможно было удержаться, и он показал среди Израиля свое присутствие. Я считаю, что мы так должны петь. Вот я видел, я первый раз вижу Арнольда. Я не знаю, кто он, я не знаю, что он. Ну, видели, может, когда он вот взял музыкальный инструмент и просто, извини, Арнольд, что я так скажу, ты просто прогибался. Ты говорил грудьми, хотя ты играл пальцем. Понимаете? Я считаю, что для Бога надо делать все как самое лучшее. Как сами лучше это можно сделать. Понимаете? И пение для Бога, это пение, которое исходит от сердца от души, когда твоя душа говорит, понимаете? Это и писать, и ноты, и все остальное, и орудие, и барабаны, и так дальше, и так дальше, и так дальше. Спасибо. А я хочу сказать, что самое лучшее, ну, мы считаем, что пели евреи и все такое прочее. Но чтобы мы правильно пели, нужно спросить у Давида ноты и петь его песни. Спасибо всем. Последняя возможность. Что бы вы могли пожелать нам и в общем церкви, вашим церквям, молодежь, может, старшим, старшей молодежи и один другому просто вкратце? Кто хочет? О, пять секунд. Что пожелать? Пожелать и себе особенно не лениться для работать для Господа, чтобы э, приоритеты этой жизни, она нас так завлекает. Ну, мы каждый, многие, не знаю, ты, если уже имеете семью, детей, и мужа, и работу, но э, мы должны понимать, что Бог — это наш самый большой приоритет в жизни нашей, что мы должны сделать. Спасибо. Хочу пожелать вам, братья и сестры, чтобы вы здесь находились и были в этой церкви не потому, что вас ненормальный ритм тут держит, а потому что вы пришли к Богу, и Бог обещает вам обетование вечное. То есть обетование, которое Он нам дал, Он нам дал, есть жизнь вечная. Аминь. Я хочу пожелать тем людям, которые способны делать что-то для прославления Бога, чтобы они этим и занялись и не останавливались. А рядом, которые люди находятся, чтобы их поддерживали, если могут поддерживать финансово для развития э, прославления Бога. И вот так мы будем собираться еще когда-то лучше и лучше и обращать внимание на то, что мы говорим. Вот это вот мое пожелание. Хочу пожелать всем родителям, всем, кто причастен вообще к служению в церкви, всеми силами способствовать развитию пения и развитию музыкального служения. Пусть Бог предоставит это, это стремление. Я хотел бы пожелать и призвать особенно молодых братьев, к ревности исследований, писания, изучению Библии, развитию теологии, потому что если останется в церкви только музыка, но не будет теологии, эта церковь перестанет иметь значение. Спасибо.